Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил, что НАТО честно ответить на вопрос о сроках получения ПДЧ страной и вступления в альянс не может. Об этом известно из выступления министра в Центре восточноевропейских исследований в Вильнюсе. По словам Кулебы, Украина хочет услышать честный ответ от НАТО. Кулеба добавил, что Украина осуществила много реформ в секторе обороны и безопасности и готова продолжать. Мы продолжим не только из-за НАТО, но и через наши личные интересы. Но мы хотим честного ответа взамен. Ответы на вопрос «когда?». Мы понимаем, что членство в НАТО – это не дата в календаре, которую можно выделить красным. Но мы сделали достаточно, чтобы заслужить следующий шаг в евроатлантической интеграции, подчеркнул Кулеба. Отметим, ранее министр подчеркнул, что Украина не продвигается в вопросе вступления в НАТО. Он напомнил, что в 2008 году в решении саммита было написано, что Украина и Грузия станут членами НАТО, а руководители МИД рассмотрят вопрос ПДЧ.